Нещодавно наукові співробітники Приазовского национального парку виявили на своїх территориях нового отруйного павука. Українською чи російською назву він поки не має, тому його называют за кольором – «желтый павук. Встречаются пауки, которые можно отнести к, опасным. Это каракурт, который более-менее на слуху известен, еще называют его черной вдовой. Да? Это тарантул, и вот появляться стали пауки, которые, появление которых объясняется общим глобальным потеплением. Поскольку мы с вами наблюдаем последние годы, действительно летний период растянулся до пяти, я бы даже сказала, может быть, до семи месяцев, то вот такое изменение в природе приводит к изменениям и в жизни животных. Так на территории парка зафиксировано и не только территория парка по данным интернета, с кем зарегистрировано, что даже в районе Вороніжа а это гораздо севернее, по суті северная границя нашої України. Навіть на території Вороніжа такие такі виды. Это Ета среди срізіноморської фауни укус жовтого павука небезпечний проти отрути поки немає. Тому після його укусу рекомендується вживати тих саме застережних дій, що й після інших павуків. Те меры безопасности, которые применяют при укусе и каракурта, и тарантула, в общем-то, самые первые, первые, меры безопасности, они, в принципе, и здесь тоже подходят. Конечно, это, прежде всего, охлаждение этого места, чтобы дальше не разошелся яд. Ну и, безусловно, это обильное питье. И, конечно же, это обращаться нужно в больницу, потому что народными средствами просто так надеяться что-то пройдет не подходит. У разі выявления жёлтого павука на своей ділянці в домі чи в квартире, его лучше зловити и надать науковцам для дослідження. Вот, закрыл, потом подставляем, ну как мы новим дома, иногда бывает там, чтобы сохранить муху или пчелу, да, и выбросить. Подставляете газ потихонечку, жесткий лес бумаги, забирайте, перекладывайте в стеклянную баночку, закрывайте, приносите нам. А мы будем определять и подтверждать, действительно, потому что без населения, конечно, будет сложно. Все-таки это животные мелкие, и если помощь населения нам будет, то, то мы будем только благодарны. Это задача нашего будущего, мы будем его изучать, смотреть, отмечать места. Но следует сказать, что вот он очень активен. Вот, вот это является, собственно, активностью, то, что он быстро размножается, быстро заселяет территорию. Все-таки... Вообще потепление относительно недавно фиксировано, ну пусть последние лет, лет 10, будем так говорить. А если он уже в районе Воронежа... Сердізівноморський павук, то о том, що он буде доволі швидко приспосаблюватися. Пам'ятайте, якщо вас вкусив павук, постарайтеся зловити його та доставити у клініку. Так буде легше підібрати проти отруту. Також павуків можна приносити до приазовського парку за адресою місто Мелітополь, вулиця 8 березня, будинок 6.